Меня зовут Ольга, я свидетель того, как утонули детки маленькие. Ну, вышли на балкон, увидели через окно, как они на плоту были. Начали, ну, побежали, чтобы лодку какую-то, чтобы их достать. Они прыгнули с плота, барахтались. Ну, когда уже подъехали к плоту лодкой, уже не было деток и не нашли, нашли только мастерку. Барахтались они минуты две, не более, потому что вода холодная. Они испугались, что их относят. Потому что плод был довольно крепкий, и когда к плоту подъехали, плод был целый, не поломанный, не разбитый. На плоту была палка, которой они, видимо, толкались. Они просто испугались, что их уносит глубоко, и прыгнули, может хотели доплыть до берега, добраться, и не добрались. Сельского совета Андрея Галина Владимировна. Вчера около 9 часов вечера мне поступил звонок от жителей села о том, что у нас в селе произошел несч несчастный случай. Пропало двое несовершеннолетних детей. А место происшествия, где возможно произошла гибель детей, была направлена наша специалист по вопросам семьи детей и молодежи Лотаковска Наталья Владимировна. Она там оценила обстановку, ситуацию. було прийнято рішення о том, що ви забновіть роботи з утра сьогоднішнього, 20 мая, тихопластвімиколаєвич, директор шапської загальноосвітньої школи першого третього ступеня. Номер 1. було ще раз проведено цільові інструктажі з усіх напрямків безпеки життєдіяльності. це і пожежна безпека, електробезпека, в тому числі це і була і безпека на воді. В даному напрямку було проведено все, що необхідно, але ну стався такий нещасний прикрий випадок. Сім'ї даних дітей характеризуються в принципі позитивно, батьки алкогольними напоями не зловживають, працюють. Начальник аварійно спасательного отряду, спеціального назначення главного управління ДСНС України в Одеської області, полковник гражданської защити Середюк Геннадій Васильович. 19 мая поступила информация на пункт связи части о том, что в Белгород-Днестровском районе Селешава приблизительно около 20.00 пропало два ребенка. Значит, 20 числа в 6 часов приступили к выполнению поисковых работ. На сегодняшний день задействовано. На данное время задействовано 51 человек. Это как от службы по чрезвычайным ситуациям, местное население, пограничная служба, а также рыбаки со своими плавсредствами. Всего принимают участие в поисковых работах 7 единиц техники, именно плавсредств. Также принимают участие рыбаки со снастями или с сетями, которые прочесывают место. Предварительное место проведения работ, поисковых работ на сегодняшний день составляет 4000 квадратных метров. Работают водолазы, которые задействованы в количестве 6 человек от аварийно-спасательного отряда. Планируем еще наращивание сил средств, привлечение еще четырех лодок от местных жителей и от рыбнадзора. Пока на данный момент результата по поиске не дали.